Добрый день, дамы и господа, вы на канале Пропедевт Про. Продолжаем заниматься пропедевтикой. Сегодня будет первый фильм, всего их будет 3, но я их выпущу подряд. Это 3 фильма по аускультации. Такой, знаете, вот букварь аускультации. Для студентов, любых курсов, конечно, рекомендую обязательно. Если вы услышите то, что будет здесь, но считайте, что у вас очень высокие шансы все это услышать у реального пациента, то есть когда вы слушаете реальное сердце. Все эти звуки искусственные будут, я думаю, вы услышите, что они искусственные. Я прослушал все записи первого семестра, там где была аускультация, вот тоны, шумы, там где были записи с пациентов. Я не удивляюсь, если они мало кому понятны. Во-первых, они, конечно, тихие. Во-вторых, трудно что-то разобрать из-за помех, идет искажение этих звуков, какую бы аппаратуру я ни использовал. Вот 3-4 варианта с разными микрофонами, но все равно получается некачественно. Поэтому я решил создать вот эти искусственные. Это симулированные звуки, то есть какие-то звуки, которые очень напоминают тоны сердца и шумы сердца. И в итоге действительно это похоже. Когда вы будете слушать вот эти звуки, уберите звук так, вот настройте свой звук так, чтобы вы не слышали это все громко, чтобы это было какое-то среднее звучание. Вот тогда это будет похоже на то, что вы услышите в сердце. 3 фильма. Первый фильм сегодняшний будет посвящен тонам сердца. Все, что касается тонов: усиления, ослабления, расщепления, раздвоения, добавочные тоны. Второй фильм будет по шумам. А 3-й фильм, он такой собирательный, там будут пороки сердца. Везде будет акцент на звуки, почти не будет никаких рисунков, почти не будет никаких схем, главное слушать. Акценты я уже буду расставлять, где что, на что обратить внимание. Вот, конечно, какие-то пояснения я буду давать, но главное это послушать. И обязательно будут сравнения. Расщепление и раздвоение будем слушать рядом, одно за другим, чтобы вы поняли, как звучит одно, как звучит другое. Если вы отличать будете, то есть действительно это все слышится вам, вот как я буду там объяснять, все, тогда вы готовы к аускультации пациентов. Начинаем. Очень кратко напомню основные термины, чтобы вы так вошли в тему. Итак, звуки, которые мы слышим в области сердца, называются либо тонами, либо шумами, в зависимости от того. То есть это 2 звуковых феномена при аускультации сердца. Тонами мы называем отрывистые, короткие звуки. Шумы, конечно, явно более продолжительные. Итак, у взрослого человека в норме выслушивается 2 тона, обычно 2 тона. А у детей, подростков, чаще выслушивается 3 тона, то есть 3-й физиологический тон, идущий после 2-го. Итак, тоны отрывистые, достаточно громкие звуки. Выделяют 2 тона, 1-й, 2-й. Мы этот прием с счетом, мысленным счетом раз-два, раз-два применим, когда будем сейчас уже слушать тоны. Очень легко будет отличить 1-й от 2-го. Самый простой способ. 2 тона и классические точки аускультации. 5 точек. Основная задача сейчас не в этих точках аускультации, а главное послушать эти звуки. Услышите вы эти детали этих тонов, сегодня тоны, или не услышите. Больше не будет таких музыкальных перебивок, чтобы они не сбивали вас с толку. Сейчас будем слушать первый фрагмент. В каждом фрагменте считайте мысленно раз-два, и вы будете понимать, где 1-й тон, где 2-й. И второе, то, что нужно услышать. Какой тон громче? Который 1-й или который 2-й? Сейчас мы послушаем запись, не запись, конечно, моделирование звука,
который вы можете услышать на верхушке, где в норме первый тон несколько громче, второй несколько тише. Ну и главное, мысленно просмотрите, какой первый, какой второй. То есть вот этот мысленный счет раз-два. Сейчас послушаем нормальные тоны сердца в области мечевидного отростка, то есть там, где лучше выслушивается трикуспидальный клапан. По-прежнему первый тон будет громче, чем второй, ну и сами для себя уже решите, какой из них первый, какой второй по вот этому мысленному счету раз-два, раз-два, раз-два. Теперь нормальные тоны в области выслушивания аорты и легочной артерии, то есть второе межреберье справа и слева. Здесь норма несколько иная. Второй тон громче над аортой и над легочной, а не первый. Но ритмика счета раз-два, то есть первый, второй, определяется тем же способом. Давайте послушаем вначале над аортой, а потом над легочной артерией. Перед вами схема тонов, то, что мы только что слышали, рисунок А1 и А2. То есть первый тон громче, второй тише. Это на верхушке сердца и у мечевидного отростка, там, где митральный трикуспидальный клапан. А рисунок А2 это там, где аорта, легочная артерия. Второй тон громче. Но главное, что мы переходим к рисункам Б и В, то, что мы сейчас будем слушать. Посмотрите, чем отличается расщепление, это схема Б, от раздвоения, схема В. В варианте Б два звука идут, вот красная черточка, которая расщепление первого тона, идет очень близко к первому тону. Вот слышаться будет как нечеткий тон, неоднородный тон. А в варианте В, видите, красный фрагмент раздвоенного первого тона отодвинут дальше от основного звука. Поэтому будет слышаться как два звука, отдельных, идущих быстро друг за другом. Главное сейчас это все услышать. Начинаем с расщепления первого тона. Сравните звучание нормы, первый и второй тон на верхушке, и расщепление первого тона на верхушке. И сразу же раздвоение первого тона на верхушке. Теперь сравним расщепление первого тона на верхушке и раздвоение первого тона на верхушке. Теперь расщепление второго тона на легочной артерии. Ну и такой же будет звук, если будет расщепление на аорте. Это идентичные звучания будут. Итак, расщепление второго тона на легочной артерии. Раздвоение второго тона на легочной артерии и акцент, то есть усиление второй части второго тона.
Давайте сравним норму на легочной артерии и акцент с раздвоением второго тона на легочной артерии. Теперь рассмотрим раздвоение обоих тонов. Неважно уже на верхушке, на аорте, на легочной артерии. Важно, что будет раздвоенный первый и второй тон. Начнем, конечно, с оригинала. Вот эта ситуация называется стук колес поезда. Вот когда поезд проезжает стык рельс, и колеса же расположены такими вот парами, поэтому 4 звука идут. Теперь послушаем раздвоение и первого, и второго тона на примере блокады левой ножки пучка ГИСа, полной блокады. Теперь давайте рассмотрим ослабление и усиление нормальных тонов. Итак, ослабление первого тона на верхушке. Напоминаю, на верхушке первый тон громче, чем второй, а при ослаблении он становится тише, чем второй. Теперь вариант усиления. Усиление второго тона над легочной артерией. Акцент второго тона над легочной артерией. Может использоваться еще такой термин. Это значит, второй тон над легочной артерией звучит громче, чем второй тон над аортой. Теперь давайте кратко рассмотрим вот эту схему в 3 вариантах. Это добавочные тоны, они везде показаны красным цветом, с обозначениями. Итак, посмотрите, вариант А. Это клик. Клик переводится с английского как щелчок. Вот этот систолический щелчок. Почему систолический? Потому что между первым и вторым тоном расположено, а это систола. То есть внезапное смещение передней или задней створки митрального клапана по направлению к левому предсердию приводит к такому щелкающему звуку. В следующем фильме, который будет посвящен шумам, мы послушаем еще и шум при недостаточности митрального клапана на фоне пролапса. Но сейчас только тоны. Переходим в вариант Б, в рисунок Б. Добавочный тон, видите, в протодиастоле. Это opening snap или щелчок открытия митрального клапана, который создает вот этот ритм перепела. Ну и последнее, я уже здесь не обозначал. Посмотрите, тоны нарисованы чаще, потому что галопные тоны выслушиваются на фоне тахикардии. Как правило, возникает тахикардия, потому что это, как правило, значительное снижение насосной функции желудочка, из-за которого и возникает этот глухой третий звук. Протодиастолический галоп. Описывается и пресистолический галоп, но скорее как патологический 4-й тон, который записывался на фонокардиограмме, но ухом он обычно не выслушивается из-за низкой частоты и амплитуды. То есть вот эти 3 звука сейчас мы и рассмотрим. Начнем с пролапса митрального клапана, систолический клик, щелчок между первым и вторым тоном. Таким образом мы будем слышать 3 тона. Прежде чем познакомимся с ритмом перепела, давайте вообще посмотрим на перепелку и как она поет. Это звуки, которые записаны. В общем-то, да, они хорошо напоминают, естественно, ритм перепела, который мы потом синтезированный услышим.
А теперь ритм перепела, который будет слышен у человека при митральном стенозе или трикуспидальном стенозе. Там идентичное звучание. Последний звук, который нам необходимо разобрать, это ритм галопа. То есть галопные тоны. Естественно, назвали, опять-таки, по ритмике это напоминает, когда лошадь идет галопом, вот эти три звука. Прежде чем будем это синтезированные звуки слушать, давайте посмотрим, как лошадь идет галопом и как создаются эти звуки реально копытами лошади. Галоп лошади напоминает только ритмичность ритма галопа в сердце, потому что звуки удара копыт лошади громкие, отрывистые, а галопные тоны, вообще все тоны при ритме галопа глухие, все тихие, все ослабленные, и первый, и второй, и самый тихий будет третий, добавочный тон. Теперь давайте сравним некоторые звуки, которые мы разбирали, вот добавочные тоны друг с другом. Вы увидите, они очень сильно отличаются. Во всяком случае, три тона при ритме галопа и при ритме перепела, но это совершенно будет разное звучание. Завершился фильм, который был посвящен аускультации тонов. Ну, если вы уже пропедевтику прошли, я надеюсь, что все равно эти звуки вам помогут. Сложность самая большая в аускультации то, что вы не знаете, что вам нужно там услышать. Что вы должны, как это вообще звучит, чтобы потом сравнить, а что там в сердце. Поэтому, если вот такие послушать эти схемы, они, конечно, здесь избыточно громкие, неестественно, напоминаю, слушать нужно явно уменьшив громкость. Но если вы поймете сам принцип вот в этих искусственных звуках, ну, вы будете там тоже, почти наверняка будете слышать и там, в сердце, когда будете реальных пациентов с патологией сердца слушать. Вы это услышите. Я прощаюсь с вами в этом фильме. Первый фильм по аускультации. Второй будет посвящен шумам. Тоже систолические, диастолические. В общем, все, как мы изучали в пропедевтике. Все, я прощаюсь с вами. Всего доброго. До следующего фильма.